Палим траву. Не жарко. Котика покажи. Это кошечка. Да вчера приблудилась. Кошечка. Спать не давала сегодня. Мяу. Когтями мне по спине. Но она любит царапаться. Фух. Гори, гори, ясно, чтобы не погасла. Как 12 месяцев, помнишь? Ой. Ну, вот эти ветки покидай, Ну да. Я говорю, еще рано. Чего рано? Уже пора. пока разгорел. Давай, кидай. Кидай. Чтоб у меня последние патли обгорели. А ушел. Давай, кидай.